исторический фильм Сергея Бондарчука «Это Борис Годунов», ну, здесь вот можно внимательно рассмотреть дрон. По сюжету фильма дрон от царя должен быть из слоновой кости. Наш, правда, из пластика, но зато как все искусственно вырезано, да? Даже близко стоя можно поверить, что слоновая кость при его изготовлении применялась. Вот, кстати, еще обратите внимание, как интересно в этом фильме костюмеры разделили русскую одежду и европейскую. Вот если будете, да, фильм пересматривать, там вся русская одежда сделана в таких теплых золотистых тонах, а европейская, вот там платье Полина ниже, одежда посла, либо холодные стальные, либо уже темные цвета использовались. Ну, вот у нас еще несколько лет назад Мосфильм отмечал юбилей 80-летия режиссера Андрея Тарковского. Там сразу